А дочь, остановись! Куда? А лучше отвали от меня! Вот тебе! Ауч! А ну, давай! Так, отдыхайте! А ну, подожди! Выйди отсюда! Стоять! Ой, получай! Аготи, быстро! Прекращай, Аготи, быстро! Ну! Вот чего-то у меня! Сдаду от вас! Ударился! Кёбелианы! Что произошло? Куда уделся? В чем дело? Где он? Вот я оторвался. Буду здесь сидеть. Так, никого нет. Так, ага. Вот и все чисто. О, господи! Ты откуда? А ну, пошел вон! Пошел вон! Фу, собака! Кыш! Вот тебе! Ах ты же! Отдай! Ты стоят! Гад! А где пуи? Чё? Ты зачем? Оружие съел. А? Отвечай. Ну что тебе от меня надо? Кто? Ник. Что это? Такого не бывает. Бывает. Отдай. Где электроник? Ага, в чемодане. Хорошо. Хорошо вам. Вас слушай, господин пес, слушаешь? Господин пес, будет сделано. Кстати, меня зовут Агути. Я все выполню. Я вас все вот уже открываю. И вот ваш. Как вы могли его упустить? Что я тебе скажу, Агути? Агути! О, господи! Ты как, Агути? Ты отсюда? Я Ури! Он сбежал оттуда. Ты чего, Серега? Не мешай. А, о, точно. Это он. Поза сфинкса. А ну отойдите! Отойдите! Сали! Быстро! Сали! Сядь, жирный! Север! Сядь! Заткнись, баганы! Ничего не понимаю! Метод укладки паркета! И, наконец, стол невесты! Заткнись уже! А теперь позвольте привести решение вчерашних задач. Серега! Ты почему убежал от школы? Обиделся? Нет, я не обиделся. За мной гнались. Да, но... Догнались? Не будем об этом. А куда ты сейчас направляешься? Я с тренировки. Я с тренировки. Иду. Ты знаешь, все тут обычно. Как-нибудь в другой раз. Встретимся после урока. Ну ладно, Серега. Отдай сумку, Серега. Сдаем. И все закончено. Сдаем. Быстро. Вот так, гусь. Так, ага, молодец. Хорошо. Так. Хорошо. Так, угу. Молодец. Сыроежка, дай. Что это? Что за чёрт? Ну зачем? Аготи. Серёж, просто вы были хорошо освещены. Спасибо. Спасибо, Аготи. Я ставлю тебе 4. Почему? Всё, тихо. А почему? Очень даже красивый рисунок. Слушай, сыроежки. Подари мне, а я упомяшу на стенку. Молчи, мальчик. Рисунок такая сильная. Какая? Понимаешь? Понимаешь, Агоди?
Ты приукрасил? Ты приукрасил, нормально. А настоящий художник? А то кто ты хочешь? Должен быть прав. Ты должен прав.